Вот Отелочка. Отела. Будешь играть? А ну. Ой, потягушки. Ой, Отела. Ленивый ты кот. Кот, ты ленивый. Пытается. Потягушки. Что? Что? Никак. Твои глазища. Твои глазища. А ты Леныш. Отела. У тебя такое имя грозное. Как у леопарда черного. Слышь? Не могу такие глаза. Еще потягушки сделаешь? Покажешь нам потягушки? Или, может, поиграешься? Отельчик. А? Не, что такое? Что? Ты такой серьезный парень. Да? Серьезный? Все с тобой ясно. Серьезный мальчик. Ну, хвост такой длинный. Я вот пора до сих пор. Уже, наверное, третий год ему пошел. Два уже примерно было. А хвост еще длинный, еще расти будет, да? Да, мальчик такой хороший, черный, как смоль. А, Отелочка? Приветик тебе, мои подписчики тебе приветик передают, я уверена просто. Да? Отела. Отела. Отел, вообще, вот черное пятно и все, ну такой степени черное, аж лоснится. Да? О, и чирикал, разговаривает, не скучает, да? Крокодилы-бегемоты, обезьяны-кошелоты, и зеленый, ой, и желтый попугай, и желтый попугай. Крокодилы-бегемоты, обезьяны-кошелоты, и желтые попугаи. Чирик-чирик, чур-чур-чур. Застеснялся. Мы тебя все равно слышали, да, Отела? Отела. Чирик-чирик. Крокодилы-бегемоты, обезьяны-кошелоты. И желтый попугай. Ну, чирикает, это уже хорошо. Я так смотрю, что он не скучает. Он кушает, поспит, покушает. Это я за попугайчика говорю. Поспит, покушает, чирикает. Да, чир-чир, чир-чир, чирик-чирик, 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 чирик-чирик. Чирик-чирик. Чирик-чирик.